попробуем дружно, все вместе, сказать поздравления не прозой, не песней, а простеньким сложенным в рифму творением, забавным таким выступлением. Вот гости сидят, помашите платочками. Ну что у вас есть? Пришли все с подарками, даже с цветочками, такие нарядные, с настроением, кричат именинницы все. Новое рождение! А вот посмотрите-ка, счастьем искрится, нарядная в центре сидит именинница, глядит на родных и друзей по работе, и все восторгается. Новый блин даете! А гости с усердием и с умилением вновь громко кричат ей свое. С днем рождения! Поздравить пришел именинницу даже любитель спиртного сосед дядя Саша. Шумит еле связно. Ну что вы не пьете? В ответ именинница. Ну вы даете! А гости все так же с предельным почтением галдят поздравительное. С днем рождения! Тут все обратили внимание на даму с безумным цветком из бразильской рекламы. Домой она точно уйдет не одна. Смеясь, произносит она. Опа-на! Сопит дядя Саша. Вы что, вы не пьете? Ну что вы не пьете? В ответ именинница. Ну вы даете. А гости все так же с предельным почтением галдят, кричат поздравительное. С днем рождения! Смешался с толпой и от робости стонет. Ее имениннице тайный поклонник. Принес он в стихах поздравление свое, тревожно вздыхая, твердит. Ё-моё! Предчувствие полна, промолвила громко так. Опа-на! Кричит дядя Саша. Ну что вы не пьете? А вслед именинница. Ну вы придаете. А гости все так же с великим почтением кричат так задорно свое. Доброе мнение! Две резвые старушки подружки по даче о чем-то своем, о девичьем судачат. Воркуют под рюмочку без вреда себе и вслух восторгаются. Вот нифига себе! Вместе, вместе дружно! Вот нифига себе! Поклонник прячет послание свое, твердит потихоньку. След дама с цветком вся предчувствий полна, смакует любую с собой. Оба-на! А ты, дядя Саша? Ну что вы не пьете? А вслед именинница. Ну вы не пьете. А гости задорно смеясь, с настроением скандируют дружно свое. Отдельным фрагментом, но ярко и кратко, внесла в свою лепту и официантка. Она на еду перекинула стрелки, спросила. А где здесь пустые тарелки? Вкус потеряли к еде, сидят, возмущаются. Вот нифига себе! Поклонник признание скомкал свое, шипит удивленно. След дама с цветком вся предчувствий полна, смеется с восторгом, шепча. Оба-на! Тут крайне решил, приобщаться пора. Он стал со словами. За именинницу дружно! Ура! А где тут пустые тарелки? Старушки припали вдвоем в газ воде, пьют, хвалят напиточек. Вот нифига себе! Поклонник пивко попивает свою и томно при этом урчит. След дама с цветком отхлебнула вина и снова воскликнула. Опа-на! Пьет спирт дядя Саша. А вы что не пьете? Сок пьет именинница. Ну вы, блин, даете. И гости, напитки на лес наслаждением, посуды звенят под слова. С днем рождения! А крайний решил.
закругляться пора. Вот встал и сказал вдохновенно. За именинницу дружно. Ура! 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 Ура!